привет, с вами снова я, и сегодня мы будем делать камин в Майнкрафт. Простите, что не было очень много дней видео, я заболел ветрянкой. Ну, я уже почти выздоровел, но все равно я решил записать видео. Вот такой вот каминчик у нас. Чтобы включить камин, нужно нажать вот сюда. Видите, зажегся камин. А чтобы его отключить, нужно нажать вот сюда. Все. То приступаем к постройке камина. Так. Мне надо еще добавить вот сюда зажигалку и вода. Так. Строим такую стеночку. Сначала ставим раздатчик вот таким образом и вот таким образом. Ломаем блок, ставим камень неугнил мира, ну, который горит хорошо. Теперь самое главное, нужно знать, как провести редстоун. Ставим блок вот так вот, нажимаем, ставим вот так вот, раз, два. Потом ставим, если не ошибаюсь, да. Так вот. Вот. Видите, да. Ошибочка вышла. Вот так вот, да. Вот так вот, все. Провели. И теперь нужно провести редстоун вот отсюда. Закрыть. Ты нажал, заметьте. Идет дождь, его, наверное, не слышно. Ладно. Ставим блок. Вот так вот. Потом проводим вот этот редстоун. Нажимаем сюда. Ну, Shift. Потом вот так вот. И все готово. Будет работать сейчас, проверим. Все работает, ребята. Ой-ой-ой. Так плохо у нас это все работает. А, нет, точно. Все будет работать. Теперь нам нужно поставить вот таким образом. Потом ставим какой-нибудь любой блок. Ну, так, сейчас проводим редстоун еще вот здесь. Ставим любой блок. Так, потом и ставим рычаг. Теперь нужно запихнуть вот сюда пузырьковая, ну, колба с водой, которая взрывается, а сюда зажигалка. Теперь все это нужно закрыть. Вот так вот, и все готово. Нажимаем вот сюда, загорается огонь. Если нужно потушить, нажимаем сюда, потухает огонь. С вами снова был я. Советую подписаться на канал моего друга Neon Sprite. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока-пока.